Камин. Как много в этом звуке. И нет, наверное, домовладельца, который бы не мечтал иметь у себя в доме, в комнате камин. И сразу же представляется что-то романтическое, полумрак, треск костра вот в камине, вот гудение живого пламени. И это такая романтика, это так прекрасно. Ребята, чепуха и тухта полная. Это есть всеобщее заблуждение. На самом деле, по своему прямому назначению, камин используется очень редко, пару дней в году, а все остальное время это унылая громадина, зияющая чернотой топки, которую приходится закрывать картонкой. Но я придумал, как своими руками сделать имитацию живого пламени при копеечных затратах и превратить свой действующий камин или декоративный камин из гипсокартона в ежедневный отдых для глаз и умиротворение для души. Вставка в камин представляет собой трехгранную призму из ДСП, которая за минуту вставляется в портал камина, закрывая проем топки. Для ее изготовления мне понадобился кусок бэушной ДСП, который я разметил, исходя из моих размеров проема топки камина. Разрезать ДСП удобнее всего болгаркой, обыкновенным кругом по металлу. Чтобы не заморачиваться с теоремой Пифагора, размеры основания призмы можно рассчитать онлайн. У нас гипотенуза известная, все углы тоже. Рассчитываем катеты и медиану. Вырезаю пазы под стекло. В нижней части призмы будет имитация горящих дров. Дрова я изготавливаю из настоящих дров, из 3 отдельных деревяшек. Двадцатимиллиметровым перышком просверливаю отверстие. Деревяшки лучше скрепить между собой в единый блок. Для оптического эффекта использую зеркала.
Такие лампы называются лампа мерцающая свеча. Я использовал лампы мощностью по 10 Вт, хотя существуют и 5-ваттные. Окантовку я изготовил из 2 алюминиевых уголков, которых полно в любом строительном магазине.
Вот такая красотища у меня получилась в итоге. И теперь мой камин радует меня круглосуточно. Ухода за ним никакого не требуется, потребление энергии минимальное. Если вам понравилось мое видео, ставьте лайки, пишите комментарии и подписывайтесь на канал.